32-летний детектив Дэниел Ривера, немного оглушенный шумом стрельбы в тире, нажал на кнопку, и мишень стала приближаться к его исходной позиции. Сколько раз он слышал что-то вроде «Эй, Дэнни, надень наушники и оглохнешь», но всегда пренебрегал защиту своих ушных раковин, отвечая что-то в духе «А на реальном деле тоже наушники под рукой будут». Он намеренно приучал свои уши к шуму стрельбы, в первое время дергая головой и моргая как шизик, но постепенно привыкая и ничего не боясь. Мишень приближалась и остановилась у самой перегородки, отделяющей стрелка от продола тира. Дэниел деловито посмотрел на нее. На полотне вырисовывался силуэт мужчины в полный рост, и мужчина этот был вооружен ножом. Гримаса ощерена оскалом, глаза опасно сужены. 5 попаданий вошли прямиком в сердце, а 6 в середину в груди. Неплохо. Очень даже неплохо. Дэниел посмотрел на свой Desert Eagle и по ковбойски подул на дуло пистолета. «Что, все в игры играешь, Дэнни?» Мужчина обернулся и, немного стесняясь своего детского поступка, улыбнулся. «Привет, Лия». Не то чтобы. Так, тренируюсь. Была у шефа?» Женщина-мулатка по имени Лейла Блейк, ровесница Дэнни, кивнула и белоснежно улыбнулась. «Да, он просил явиться вместе с тобой. Наклевывается новое дело, и не поверишь, ноги тянутся с самого Гарлема». Дэнни передернул затвор пистолета, убедился в отсутствии патрона, а после убрал оружие в нагрудную кобуру, накинул сверху спортивную куртку с полицейским шевроном и на выходе из тира слегка приобнял Лейлу, которую всегда называл Леей, за талию. Она позволила ему это, несмотря на то, что все точки над «и» в их отношениях были давно расставлены. Они были напарниками, друзьями и не более, лучшими в управлении. Мужчина пропустил девушку в лифт, затем вошел сам. «Гарлем? Что-то интересное. Все-таки твоя альма-матер». «Да, но я в 10 лет переехала с мамой в Куинс. С тех пор я не возвращалась, наверное, года 23 как». Мужчина посмотрел в глаза Леи. «Ты думаешь, тебя может захватить ностальгия? Может, чувствуешь что-то такое в душе?» Взгляд девушки был скорее осмысленным, нежели грустным. Она снова улыбнулась и махнула рукой. «Не, думаю, нет. А ты прекращай обо мне заботиться. И так парни в управлении называют тебя мамочкой Дэнни». Мужчина также улыбнулся. «Да я знаю. А тебя по-прежнему малышкой Лулу». Лифт остановился, и напарники вышли в коридор. Им нужно было пройти до самого конца, где был обустроен кабинет их шефа. За дубовой дверью, за большим столом, их шеф, как обычно, курил сигару, стряхивая пепел прямо на пол. Он был в меру толст и в меру невысок. Он, кстати, сам о себе так и говорил. Полосатая рубашка, серые брюки и, как дополнение к гардеробу, подтяжки. Когда Лейла и Дэниел вошли в кабинет, их шеф, по всей видимости, пытался выпустить изо рта дымовое колечко, открыв рот на манер выброшенной на берег рыбы. Дэниел сходу заговорил. «Доброго дня, шеф». Лейла была более сдержана. Она подошла к столу вплотную, присела на стул. «Я привела своего напарника, шеф. Вы хотели поручить нам новое расследование». Шеф сел поудобнее, перекинул взгляд с улыбающегося Дэниела на серьезную Лейлу. Что ни говори, а напарники представляли собой определенный контраст, как во внешности, так и в своих навыках и умениях. Дэниел – здоровенный добряк, отличный спортсмен и стрелок, многократный победитель соревнований между полицейскими управлениями по карате. Ко всему прочему, прекрасный аналитик и криминалист. За его улыбкой, как будто на постоянку приклеенной к лицу, и за его добрым взглядом скрывалась скрупулезность и незаурядный ум. Лейла, напротив, улыбалась не так часто и смотрела на мир более серьезно, но при этом маленькая и приятная во внешности, умная. Вне всяких сомнений, она была умна, но при этом обладала уникальной способностью эмпатика, переживать чужие события своим разумом и миром ощущений. Она чувствовала то, что не почувствовало бы большинство людей. Во всем искала суть и верила в потусторонние силы. Это было забавно, но шеф во многих вопросах полагался на ее чутье. Именно поэтому он и сделал их напарниками, разных, но дополняющих друг друга. Дэниел тоже приблизился к столу. «Вы же знаете, господин Петерс, мы всегда готовы к любому делу».
Шеф нахмурился и затянулся сигаретой, выпустив дым к окну. Знаю. Еще я знаю, что в прошлый раз, если бы кто-то не открыл бы пальбу, то мы бы обошлись без долгих объяснений с адвокатами и прочими пройдохами. Дэниел не переставал улыбаться. Шеф, но ведь у меня не было выбора. Да и задержание было проведено по всем правилам, можно сказать, блестяще. Я отпугнул всех, а Лейла... Дэниел положил ладонь на ее плечо, завернула ласты главному негодяю. Знаю, хватит. Короче говоря, шеф нырнул под стол и достал из шкафа толстенную папку. Вот, ознакомьтесь. Это материалы основного дела. Кроме того, косвенно этим же делом занимается ФБР. И, как ни странно, полиция нравов. Лейла потянула к себе папку, удивленно вскинув глаза. ФБР? Шеф кивнул. Да, там что-то связано с похищением людей. Хотя пока что заявлено только о пропаже. Кроме того... Короче, Лея, я дал вам дело. Дальше ваши заботы. Там все, что вам нужно, есть. Дэниел чуть сильнее сжал плечо девушки, незаметно для шефа. Мистер Петерс, а каким образом туда влезла еще и полиция нравов? Они же обычно только и делают, что гоняют девочек топлес на пляже. Шеф посмотрел в глаза Леи. В них читался вопрос, где-то вдали горели даже озорные искорки. Потом посмотрел на Дэниела. Тот улыбался, как всегда, но глаза были холодными. Так, детективы Блэк и Ривера, вы получили дело. Связь держать лично со мной. Первые результаты ровно через 2 суток. И учтите, ФБР прочно сели нам на хвост. Мы должны раскрыть это дело. Иначе может оказаться, что весь колодец с дерьмом выкопаем мы, а потом ФБР в самом конце будет почивать на лаврах. Все. Дэниел и Лея решили начать это дело с изучения материалов. Что-то сегодня шеф какой-то нервный. Дэниел пил кофе на переднем сиденье их служебного Форда-перехватчика. Он удобно облокотился на руль. И неспроста. Глянь-ка. Лея вынула из дела лист со сканированными фотографиями. На них были изображены 4 парня. Они явно были невропеоидами. Более конкретно о внешности сказать было нечего. Все 4 парня были обезглавлены. Мать твою, Лея, ну нельзя же так. Я ведь только 5 минут назад доел свой 7-й пончик. Так. Очень интересно. Слушай, а ведь у них на теле какие-то знаки или царапины. Лейла достала из небольшого клатчика линзу в черной пластиковой оправе и присмотрелась к фотографиям. Знаешь, это больше похоже на какие-то надписи. Уверена, у экспертов сохранились более отчетливые снимки, хотя... Короче, нужно будет провести с ними работу. Обязательно. Думаешь, это могло быть ритуальное убийство? Лея перелистнула лист в деле. Это может быть все что угодно, пока еще рано говорить. Но отметать эту версию нельзя. Хотя это могло быть и что-то другое, знаешь? Помнишь, вот когда мы копали дело о придурке-священнике, который исчезал 2 проституток у себя в подвале? Дэниел громко отпил кофе и чуть не поперхнулся, гуща со дна залетела прямо в горло. Ой, господи. Да, он из них выгонял блудного духа. Или как он там говорил? Девушка серьезно посмотрела на Дэниела. Не блудного духа, а демона блуда. Разврата, в общем. Я ведь говорила с тем священником на допросе. Он был абсолютно уверен в том, что делал. Утверждал, что сам демон разговаривал с ним из тела одной из потерпевших. Дэниел допил кофе и скомкал стаканчик, пытаясь запихнуть его в откидную пепельницу. Да, а я говорил именно с потерпевшими. На демонов они не были похожи, отнюдь. Обычные девчонки, которые зарабатывают на жизнь не совсем обычным способом в свете современной морали. Просто Лея не дала ему договорить. Ага, зарабатывают они. Подспудно еще приторговывая кое-чем запрещенным, вовлекая в проституцию новых девушек, приехавших в Нью-Йорк за осуществлением мечты. И демоны, дорогой мой Дэнни, потому и скрываются в людях, чтобы поработить их душу, а затем заставить их действовать в своих интересах. Демоны, они ведь древнее, чем все. Дэниел поднял руки, как будто притворно собирался сдаваться. Все. Сдаюсь, Лея. Ну что, начнем с экспертов, а потом в Гарлем? Наведаемся на парочку адресов? Девушка улыбнулась. Да, мой милосердный сэр, только давай сначала заедем в книжный магазин на Сеньорал-стрит.
А это недалеко, у меня появились кое-какие мысли после просмотра фото. В темном подвале пахло сыростью и потом. Трое мужчин, раздетых по пояс, истязали себя упражнениями. Отжимались на руках от пола, качали пресс, приседали. Рядом с ними находился пожилой чернокожий мужчина, также раздетый по пояс. Он был седым, волосы на голове и борода больше походили на баранью, пегую шерсть. Он не давал мужчинам отдыха уже в течение 6 часов. Это не были простые спортивные занятия. Сейчас все происходящее больше походило на истязание. Один из мужчин упал в обморок. Второй и третий продержались чуть дольше, но также потеряли сознание. Чернокожий старик усмехнулся, и в помещение подвала сразу же вошел другой человек. Его лицо и тело было сокрыто балахоном. Он не говорил, а скорее шипел. «Брат Фарим, адепты готовы к причастию?» Старик почтительно склонился. «Думаю, да, мастер. Время пришло». Человек в балахоне ничего не ответил. Вместо ответа он протянул старику 3 толстые папиросы. «Когда они очнутся, пусть выкурит это. Ты чувствуешь его присутствие?» Слово «его» было произнесено с каким-то подчеркивающим акцентом, как будто речь шла о чем-то или о ком-то великом, недосягаемом для понимания. Старик прошептал: «Да, я чувствую его. Я хочу, чтобы исполнилось то, что вы мне обещали. Служи, как ты поклялся, и награда не минует тебя, брат Фарим». После того, как человек в балахоне вышел из подвала, Фарим закашлялся, затем долго не мог отдышаться и со страхом сплюнул на пол сгусток крови. Лия о чем-то говорила с продавщицей в книжном магазине. Что-то отбирала, пролистывала и снова обращалась к продавщице. Та вежливо улыбалась, отвечала на вопросы и снимала с полок все новые и новые книги. Некоторые из них больше походили на древние фолианты, нежели на интересное чтиво. Дэниел же стоял возле полки с комиксами, затем прошел вглубь и остановился возле стеллажа с детективами. Так, очень интересно, что у нас тут? Он взял книгу и посмотрел на обложку. На ней лихой красавчик-блондин с мощным подбородком, окруженный прекрасными фигуристыми блондинками в мини-юбках, пинком отправлял в нокаут какого-то заросшего щетиной злодея. Надпись на обложке гласила: «Детектив Бёрдель Пегафа, победитель и везунчик». Дэниел не улыбался, он смотрел серьезно, но с интересом. Господи, победитель и везунчик. Это ж надо. И кто дает такие придурковатые имена? Бёрдель Пегафа. Детектив снова повторил про себя. Бёрдель Пегафа. И пролистал книгу. Текст сопровождался иллюстрациями, под стать той, что было на обложке. А в конце... О боже, это уже ни в какие ворота. Целая глава под названием «Советы Пегафа». Не дай себе подловить, стажер. Самый первый из советов обескуражил и реально насмешил Дэниела. Бог создал всех людей разными, а Кольт всех уравнял. Никогда не держа оружие на предохранителе. Жизнь дороже соблюдения правил. Твою-то мать. Дэниел вместе с книгой направился к Лие. «Лия, посмотри, что за книгу я нашел. Откровенный придурок косит под детектива, так еще и советы дает. Бёрдель Пегафа, мать его». Продавщица и Лейла понятливо переглянулись. В их взгляде было что-то понятное им одним, но непонятное Дэниелу. Наверняка продавщица решила, что Дэниел – муж этой красивой малышки-мулатки. Самой продавщице тоже очень понравилась Лейла. И в том, и немножко в другом смысле. Она подмигнула ей и посмотрела на Дэниела. «Приключения детектива Пегафа – это целый цикл для подростков от 12 до 15 лет. Вас очень заинтересовала эта книга?» Лейла взяла купленные для себя книги под мышку, рассмеялась и потянула Дэниела за рукав куртки наружу. Тот же уже был готов дать продавщице коротенькую отповедь, но Лия не дала ему шанса. И что-то там накупила. Дэниел пробурчал едва слышно. «Детектив, мать его, Пегафа сраный. Бёрдель, етить его». Лейла положила на колени книгу с мягкой обложкой. На ней красными буквами было написано «Колдовство древнего Гаити». Дэниел посмотрел на книгу, а затем на Лейлу.
Дорогая, ну только не начинай, а? Ну при чем тут древние Гаити? Женщина перелистнула обложку. Знаешь, у меня предчувствие. Она снова достала криминальное дело и раскрыла папки. Нашла фотографии обезглавленных мужчин. Ну присмотрись, они ведь не африканцы и даже не афроамериканцы. Оттенок кожи слишком светлый, приглядись сюда. Руки, ноги немного темнее, а торс? А торс хоть и темный, но светлее. И я уверена, что они гаитяне. Дэниел приподнял бровь. С чего ты это взяла? Снова достала линзу и прижала ее к фотографии в районе паха одного из бедолаг. Ну глянь сам. Дэниел присмотрелся к фото, но все-таки сострил. Вот еще. Мне не хватало на причиндала какого-то гаитянца пялиться. Мысленно же он признал правоту Леи и уже согласился с тем, что на фото были именно гаитянцы. Вот, если бы мне предложили рассмотреть так фото какой-нибудь прекрасной мулаточки. Да пошел ты, засранец, увидел! Линза увеличила татуировку-надпись на внутренней поверхности бедра одного из обезглавленных. Надпись состояла из 3 слов. «Лучший любовник Порто-Пренс». Надо же, он не просто гаитянин, но еще и проживал в столице. Наверняка иммигрант-нелегал. Пролететь больше 2000 километров над Атлантикой и здесь найти конец. Лея посмотрела на Дэниела. Обычно ты не так уж и поэтичен и склонен к сантиментам. Но тем не менее, это так. Поехали к экспертам. Нужно заняться надписями на их телах. И знаешь, я уверена, что эта книга нам на многое откроет глаза. Лейла погладила мягкий переплет у себя на коленях. Эксперт, худой хлыщ, сидел за столом и бегал взглядом по Лейле, одетый в черный короткий пиджак и черную обтягивающую юбку. Блузка была кокетливо расстегнута на верхней пуговичке. Локон волос выбивался из укладки и придавал личику женщины некий романтический образ, если бы еще не здоровяк за ее спиной. Его взгляд, холодный и разящий, немного поубавил прыти эксперта. Он откусил хот-дог и потер свободной ладонью лоб. «Я понимаю, чем вы спрашиваете. Вам придется немного подождать. Сами понимаете, работы очень много». Эксперт встал и подошел к шкафу с картотекой. Поискал, отложил какие-то квитки, затем полез в большой шкаф и вынул пластиковый файл с фотографиями. «Вот, пожалуйста». Он протянул папку, понравившейся ему женщине. «Можете ознакомиться прямо здесь, в моем кабинете, а я пока пойду выпью кофе». На выходе он оглянулся и коротко глянул на силуэт женщины, наклонившейся к столу. Ох, и хороша же бестия. Дэниел дождался, пока эксперт выйдет, подошел к столу и уселся в его кресло. Да уж, не совсем похоже на лабораторию наших экспертов. Теплое местечко. Женщина перелистала фотографии с крупными изображениями, демонстрирующими надписи на телах мертвых, обезглавленных гаитян. Сравнил. Это экспертная лаборатория ФБР. Удивлена, что эксперт вообще оказался таким приветливым. Дэниел улыбнулся. Это твоя маленькая победа, Лея. Не так ли? Он взгляд не сводил с твоих прелестей. Скажешь тоже. Она придвинула одну из фотографий к Дэниелу. Посмотри, это очень любопытно. Гаитянин лежал на столе в морге животом вниз. Спина была покрыта рубцами, будто его хлестали плеткой. А на пояснице надрезами была сделана надпись: «Взвешен и продан папочке Легба». Внизу под надписью было выцарапано лицо, под шляпой и с трубкой во рту. Коряво, схематично, но вполне понятно. Дэниел оторвался от фотографии. Уверен, что у остальных убитых изображено что-то наподобие. Папочка Легба. Интересно, кто это такой? Было бы любопытно его допросить. Уже внизу, в машине, Лея подтянула на колени купленную книгу, пролистала и указала пальцем на темное изображение пожилого, морщинистого мужчины, морщащего лицо улыбкой. Нарисованный мужчина курил трубку, выпуская клубы дыма над потрепанной широкополой шляпой. Вот глянь, это и есть папа Легба, один из высших духов в традиции Вудо. Женщина прочитала запись под изображением. Папа Легба является одним из самых важных и почитаемых лоа в традиции Вудо. Он известен как хранитель перекрестков и посредник между миром людей и миром духов. Без его разрешения и благословения невозможно установить контакт с другими лоа. Поэтому все ритуалы и церемонии начинаются с обращения к нему.
Дэниел поморщился. Снова начиналась обычная для его напарницы Лейлы Блейк чертовщина. Лоа? Это еще что такое? Так Гаити называет духов. Мне кажется, что это дело не совсем в парадигме реальной жизни. Ну, возможно. Дэниел отмахнулся. Лия, ну только не начинай. Духи, Вуду, Гаити. Ну, наверняка эти трое убитых занимались чем-то мутным. Может быть, чем-то приторговывали. Кстати, ну не удивлюсь, что с собою. А папа Легба их поставщик, хозяин или сутенер. Они чем-то насолили ему, а затем отправились на тот свет. Дэниел посмотрел в потолок автомобиля и перекрестился. Вот и все. Ну не дух же их прикончил. Лейла захлопнула книгу. Это само собой, но возможно, убийца действовал по каким-то соображениям, связанным с кровавыми культами, жертвоприношениями и чем-то пока неясным. Предлагаю в качестве основной версии считать ритуальное убийство и начать раскручивать. Знаешь, нам все равно придется наведаться в Гарлем. Начнем с адреса, где были найдены тела. Согласен? Дэниел кивнул. Да, но сейчас предлагаю отправиться по домам. Посмотри на часы, уже 10 час вечера, я довезу тебя, потом поеду к себе. Лейла зевнула. Да-да, я сама не заметила, как прошел сегодняшний день. Ночью Лия мучилась от кошмара. Как ни странно, но ей снился тот самый, пресловутый папа Легба. Он был стар, но силен, высок и черен. Его одежда, старинный камзол, истлела по краям. Старое морщинистое лицо скрывалось под шляпой. Он медленно задирал голову и шипел. «Не смей мешать мне». Лея пыталась убежать от него, иногда это даже получалось, но демон оказывался каждый раз снова перед ней. Во сне она ощущала смрадный запах, вонь чего-то жженного и сладкого. Теперь папа Легба стал говорить голосом эксперта, с которым она и Дэниел виделись вечером. Он тянул к ней руки, пытался ухватить, и это ему удалось. Он трогал ее, обнимал, слюнявил, целовал в губы. А она просто не могла пошевелиться. Дэниел проснулся не сразу и не сразу понял, в чем дело. Оглянулся по сторонам. В комнате было темно, но что-то было не так. Вот в чем дело. Он перевалился на большой двухместной кровати, перелез через девушку, спящую рядышком, и взял телефон с тумбочки. «Лия, привет. Ты видела, сколько...» Голос в телефоне срывался. Дэниел понял, что Лейла Блейк, его напарница, плачет. «Дэнни, пожалуйста, приезжай скорее, мне страшно!» Уговаривать или просить 2 раза не пришлось. Дэниел встал с кровати и направился в душ, чтобы элементарно почистить зубы. Потом он стал одеваться уже в спальне. «Дэнни, милый, ты куда собрался?» Девушка, кстати, красивая блондинка, прям как на обложке книги про Бордела Пигафа, присела на кровати и укрылась одеялом по грудь. «Да, дорогая, служба, сама понимаешь. Давай, укладывайся обратно и закрывай глазки. Я постараюсь вернуться к утру. Если что, то просто захлопни дверь». Девушка хотела сказать что-то язвительное, но Дэниел уже был у входной двери, и через несколько мгновений девушка услышала хлопок о дверной косяк. Он ушел. Через полчаса Дэниел был у Лейлы. Ее заплаканное и напуганное лицо немного обескуражили его. Он вошел и приобнял женщину. «Что случилось? Тебе нельзя ни на час оставить одну». Мулатка запахнулась в шелковый халат, придерживая его полы в кулачки у шеи. «Дэнни, я очень напугана. Мне кажется, я знаю, кто противостоит нам. Мне снился кошмар, и я очнулась. Потом я пошла на кухню, и там...» Мужчина прошел мимо напарницы и сразу же направился в кухню, по пути попытавшись включить свет. Лея шла рядом. «Свет не работает, что-то пригорело». Дэниел буркнул. «Разберемся». То, что он увидел на кухне, сильно удивляло. Кухонные шкафы были разгромлены и сбиты со стены, оторванные дверки и гора битой посуды валялись на полу. Сильно пахло гарью. Дэниел подошел к плите и проверил, выключен ли газ. Он удивленно посмотрел на открытое окно, а затем на Лею. Что здесь произошло? Лейла начала говорить, но каждое ее слово все больше и больше казалось Дэниелу бредом.
Сначала она рассказывала про кошмар, о том, как на нее напал папа Легба, требовал, чтобы она не мешала ему. Потом она очнулась и почувствовала запах гари. Затем встала и пошла на кухню, чтобы выпить воды, и увидела разгром. Объяснить что-то или предположить маломальски логическую версию она не могла. Лейла, успокойся. Кошмар — это понятно. Ты сама на ночь начиталась про свои вуду-шмуду, а вот разгром на кухне. Ну, давай подумаем, там ведь было открыто окно и... Девушка кивала головой, но смотрела на Дэниела как на дурака. Да, и по-твоему ко мне в окно кто-то залез, раздолбал мою кухоньку и испарился, да? Ну, а почему бы и нет? Прекрасная версия, детектив Ривера. Но только есть одна, существенная неувязочка. Я живу на 18 этаже, понимаешь? Дэниел молчал, но недолго. Он должен был как-то помочь, хотя бы постараться вселить уверенность в Лейлу. Слушай, ну давай для начала закроем окно и немного приберемся. Я помогу. Если хочешь, я останусь у тебя. А потом мы вместе подумаем, в чем тут дело, хорошо? Я выслушаю тебя, и мы вместе найдем ответ. Он посмотрел в глаза напарницы и провел ладонью по ее щеке. Выше нос, детектив Блейк. Как ты там сказала? Папаша Легба или папаша Глажа? Лейла доверчиво улыбнулась, все стало как прежде. Озорные глаза и белоснежная улыбка. Это немного порадовало Дэниела, однако вопрос о разгроме в кухне оставался открытым. Во время уборки он прошелся взглядом по подоконнику и обнаружил клочок пуха и 2 темных волоска. «Лея, посмотри». Он указал ей на свою находку. «Очень похоже на кошачьи волосы. Знаешь, что я думаю? Ты, скорее всего, не закрыла окно. Ну или тебе показалось, что оно закрыто. Это мяукающая бестия пробралась и устроила форменный дебош». Девушка недоверчиво посмотрела на Дэниела. «Кошка?» Мужчина усмехнулся. «Конечно, у моей тетушки Кларис в Огайо на ферме жили 2 кошки. Помнишь, когда мы раскручивали дело о сатанистах? Но когда они еще напали на меня. Ну так вот, это еще все цветочки по сравнению с тем, что я пережил, когда эти 2 кошки накинулись на меня. И я до сих пор не знаю почему. Ну, что у них вообще в голове? А может быть, к тебе залетела птица, и кошка начала метаться за ней по всей кухне. Но я ничего такого не слышала. Ну и что? Лея, ну пойми же ты меня, я не пытаюсь определить тебе в робу для сумасшедших, но так бывает. Кошмар, усталость, сонный паралич, да мало ли что еще. Лейла понемногу стала приходить в себя. Господи, пока я ждала тебя, я натерпелась такого страха. Кошмар еще этот. А что теперь делать-то со светом? Она кричала из кухни, и внезапно свет загорелся. Дэниел вернулся назад. У тебя просто сработал автомат-предохранитель. Лейла включила кофеварку. Я сейчас сварю кофе. Знаешь, Дэнни, мне иногда и правда кажется, что я тронутая. Во всем, за что бы мы ни взялись, я пытаюсь найти какую-то чертовщину. Мне иногда кажется, что мне все валится из рук. Как думаешь, может мне пойти в отпуск или в отставку? Дэниел пил кофе, сидя за столом, стараясь не опираться на него. Кажется, одна ножка была подломлена. В отставку? Ну тогда вместе со мной. Ну а чего? Займемся фермерством где-нибудь. Ты когда-нибудь доила коров? Ну а если серьезно, ну я не знаю ни одного человека у нас в управлении, кто бы чувствовал других людей так, как это делаешь ты. Ты чувствуешь мысли людей, их желания. Ведь 2 последних дела мы раскрыли именно благодаря тебе. Так что не надо тут пороть горячку. Давай-ка нюни подбери, а? Дэниел быстро допил кофе. Давай, мисс Блейк, допивай кофе и пойдем, уложу тебя спать. Девушка допила. Сама улягусь. Тоже мне мамочка Дэнни. Через полчаса Лея лежала на своей кровати, а Дэниел на знакомой ему раскладушке в коридоре. Он тихонько произнес: «Лея, ты спишь?» Девушка ответила: «Нет еще, засыпаю. Вообще-то скоро вставать. Завтра едем в Гарлем?» Дэниел зевнул. «Ай, уже сегодня». Гарлем открылся Лее новыми красками. Когда они ехали сюда с Дэниелом, девушка нервничала. В голове всплывали воспоминания из детства о переезде, о маме.
Гарлем в памяти был солнечным и приветливым, но за долгие годы все изменилось, стало как-то мрачнее, что ли. Дэниел вел машину по проспекту. Так, Монреаль, 12. Во, 15. А вот тот домишка напротив не даст не взять 17. Тот самый адрес. Смотри-ка, оперативники там уже побывали. Территория двора была оклеена запрещающими желтыми табличками. Двери небольшого домика опечатаны желто-черной в полоску клейкой лентой. Ну да, без вариантов. Давай, я осмотрюсь внутри, а ты пройдешься по соседям. Или у тебя другой вариант? Лея кивнула. «Знаешь, мне знаком этот адрес. Я только сейчас об этом вспомнила. Прямо как вспышка в голове. Вон в том доме напротив жила мамина подруга. Тетушка Ханна. Знаешь, я, пожалуй, воспользуюсь случаем». «Конечно». Дэниел припарковал машину и направился за Леей. «Давай, зайдем вместе. Мы же напарники. Я не хочу, чтобы... чтобы ты разочаровалась в одиночку». Лея пропустила его последние слова мимо ушей, но потом поняла, как был прав ее напарник. Двор возле дома был запущен, высокий нестриженный газон, на двери порванная противомоскитная сетка, а сама дверь несколько перекошена. Однако дом был жилым. Изнутри донесся звонкий голос с акцентом. «Кто там? Что вам надо на моем дворе?» Лее не совсем хотелось представляться официально, но тем не менее она была при исполнении. «Здравствуйте, я детектив Блейк, Лейла Блейк. У нас есть несколько вопросов». Дверь открылась, и перед детективами появилась полная афроамериканка в халате и переднике. Поверх головы был намотан цветастый тюрбан. Она прищурилась, моргнула и снова посмотрела на Лейлу. «Лейла Блейк, уж не дочка ли ты Сесилии Блейк и этого чудака, мать его, Родриго Блейка?» Лейла коротко улыбнулась. «Да, собственной персоной. А вы, если не ошибаюсь, тетя Ханна?» Женщина осмотрела Лею с ног до головы. «Я помню, как вы уезжали, как быстро бежит время. Ведь ты еще тогда бегала по дворам, и твою маму помню. Как она, кстати?» Лея посмотрела женщине в глаза. «Мама сейчас в больнице Святого Георга, ей нужен уход». «Понимаю». Тетя Ханна перевела взгляд на Дэниела. «А это еще что за снеговик? Твой муж?» Лея улыбнулась и хотела ответить, но Дэнни опередил ее. «Детектив Ривера, у нас есть к вам несколько вопросов». «По поводу тех убитых наркоманов-гаитян?» Лея коротко взглянула на Дэниела. Она была права. Все убитые были гаитянами. «Да, именно. Мы можем пройти в дом и поговорить». Женщина кивнула и провела детектива в кухню. Налила крепкий, чуть остывший кофе и села на стул. «Времена сильно изменились. Сейчас уже Гарлем не та мечта африканцев об американском великолепии. Что-то поменялось в людях. Приезжают, живут и зачастую не знают, как зовут их соседей. Так, а что вы хотели узнать?» Внезапно на кухню вошел молодой парень, одетый в длинную, почти что до колен футболку и полуспущенные штаны. Он интересно жестикулировал, руками говорил на смеси рэпа с MTV и каком-то жаргоне. Мельком посмотрел на детективов. «Привет, мам, это что за люди?» Он показал на них безымянным пальцем и, не дожидаясь ответа, выскочил во двор. Тетя Ханна вздохнула. «Это мой младший сын, Малик. Эти проклятые гаитяне здесь торгуют дурью, а ночами собираются на окраине нашего квартала в заброшенном здании электростанции. Один бог знает, что они там творят. Ну и мой сын». Женщина не договорила, поняв, что может сболтнуть что-то лишнее, и просто отмахнулась рукой. Дэниел допил кофе и слегка наступил на ногу Леи под столом, давая ей знак. Затем он встал. «Спасибо за кофе и сотрудничество. Вы очень помогли». Лея встала и попрощалась с тетей Ханной. Потаенно в душе она думала, что здесь все по-прежнему, и люди будут такими же, как в детстве. Но все действительно изменилось. Она направилась к машине. В голове немного шумело, все стало каким-то тягостным. «Ну что думаешь, напарница?» Дэниел сидел за рулем. «Знаешь, я думал, что будет что-то в этом духе». Заметила, как она не захотела говорить про сына. Он явно что-то знает. Или может догадывается, а может и принимает даже участие. Я тоже так думаю. Ты предлагаешь допросить этого персонажа из мультфильма «Бивис и Батхед»? Дэниел отрицательно покачал головой. Не думаю, что он скажет нам что-то дельное в простой беседе, а поводов для ареста нет. Хотя я уверен, что на кармане у него мы можем запросто найти увесистый сверточек чего-нибудь, этакого.
А вон, кстати, и наш молодой засранец. По тротуару, размахивая руками, шел Малик. Он не видел Лейлу и Дэниела. В принципе, вообще ни на что не обращал внимания. Лейла проследила за ним взглядом, вспомнив, что могла вполне выйти замуж за подобного говнюка. Тогда еще, когда училась в полицейской академии. Встряхнула головой. Пусть катится, я предлагаю наведаться ночью в старую электростанцию. Может быть, найдем что-нибудь интересное. Договорились. Дэниел что-то соображал, не делясь своими мыслями с Леей. Он решил подстраховаться. В каменном помещении царил полумрак, разгоняемый светом толстых черных свечей, расставленных по кругу. В центре круга головой вниз висел обнаженный мужчина. С потолка спускалась цепь, один конец которой был обмотан вокруг ступней. Глаза мужчины были завязаны черной тряпкой, на которой была выполнена корявая и непонятная белая надпись. Руки мужчины были связаны за спиной, но говорить он мог свободно. «Парни, ну хватит, ну попугали и хорош, я же свой!» Подвешенный мужчина перемежал английскую речь с гаитянским сленгом. В голове сквозила надежда, но все заглушал страх. «Парни, ну пожалуйста, ну я серьезно, ну хватит!» К нему подошел высокий человек, скрытый под балахоном. Но это был мужчина. Борода, заплетенная дредами, выглядывала из-под капюшона, надвинутого на лицо. В руках мужчина держал глубокое белое блюдце и кисточку. Он произносил какие-то слова, как будто пел песню, то понижая голос до шепота, то возвышая его до визга. На теле подвешенного стали появляться красные узоры. В белом блюдце была кровь, и мужчина в балахоне набирал ее на кисточку, а затем мазал грудь и спину подвешенного. От касания кисточкой он истошно закричал: «Ну не надо, как это кто это? Это ты, ворох? Нет, слушай, у меня дома есть деньги я принесу, отпусти меня, пожалуйста». Но экзекуция не прекратилась, только пение сменилось понятной речью. «Ты нарушил наш кодекс. Папечке Легби уже не нужна твоя жизнь. Он хочет твою душу. Ты напитаешь нашего отца своей душой перед тем, как он явится нам. Ты сам во всем виноват». Он стал прыскать с кисточки капельками крови на лицо подвешенного. Он дергался, пытался увернуться, но это никак не удавалось. «Нет, пожалуйста, нет, ну не надо, пожалуйста!» «Папочка Легба проведет тебя из одного мира в другой. Он хозяин врат, наш отец и господин. Помяни его имя, когда твой дух начнет покидать тело». В руке у палача появился нож, и он приложил его к горлу жертвы. Но произошло самое неожиданное. Двери, ведущие в подвал, снеслись с петель мощным пинком. В подвал один за одним врывались бойцы тактического отряда. Дверной проем осветился светом фонариков, просто разорвавших в клочья полумрак. Человек в балахоне отступил за подвешенного, прикрываясь его телом и удерживая нож у его горла. «Замри, не вздумай шевелиться!» Голос мужчины в балахоне показался всем вполне обычным, даже несколько слабым, хотя он попытался придать ему силы. «Ага, конечно, ну вон отсюда, я убью этого чертова сукина сына!» Дэниел вышел за спины командира тактического отряда, следом появилась Илья. А все-таки не зря я решил вызвать тактический отряд. Вопли этого бедолаги слышно на весь квартал. Он повернул голову к злодею в балахоне. «Опусти нож, придурок! Никого ты не убьешь. На электрический стол, что ли, собрался?» Дэниел держал руки поднятыми, но при этом медленно приближался. «Стой! Не подходи!» Преступник вытянул вперед руку с ножом, и сразу же прозвучал выстрел. Опытный боец из тактического отряда выстрелил в грудь злоумышленника из травматического пистолета. «Твою мать! Больно-то как!» Задержание было произведено блестяще. Мужчину скрутили и сразу же зачитали права. Но снимать с него капюшон не спешили. Шеф полиции Петер снова курил свою сигару и смотрел снизу вверх из-за стола на Лею Дэниела. «И кто же это был?» Дэниел усмехнулся. «Это был этот чертов придурок Малик. Этот маленький засранец имел возраст в 30 с гаком лет и отчаянно косил под малолетку. Представляете, шеф?» Лея кивнула. «Я когда увидела его, сразу подумала о чем-то таком. Кроме того, еще когда мы с мамой уезжали из того райончика, то у Ханны Блэкмор уже был младший сын и звали его на М. Точно не помню, что на М, как-то все-таки всколыхнулось в памяти». «Ну а убийство?» Дэниел ждал, что скажет Лея, но она молчала, и тогда он взял слово. «Да там вообще семейка придурков.
Ханна Блэкмор была замужем за неким Жаном Пьером Лафонтоном, гаитянином. Мы навели кое-какие справки, шеф. Этот малой имел весьма обширные связи среди торговцев запрещенным. Кроме того, он пользовался авторитетом еще и потому, что... как бы это сказать... Дэниел посмотрел на Лею, и продолжила она. Он был жрецом тайного культа Вуду, основанного на жертвоприношениях. Своим богом они считали древнего духа по имени Папа Легбе. По всей видимости, Жан-Пьер Лефантом передавал эти знания Малику Блэкмору. Приобщил его к делу, так сказать. Но убийства имели не ритуальный характер, это все антураж для придурков. Обычный акт запугивания конкурентов и предателей. Понимаете. Шеф Петерс, довольный происходящим, встал, потянулся и подошел к окну. Хорошо. Очень хорошо. Я очень доволен вами, ребят. Но дельце было не из тяжелых, да? Завтра явитесь ко мне в начале рабочего дня. Есть кое-что и поинтереснее. Дэниел поехал к себе, чтобы вкусить те же прелести жизни, что и бордель Пегафа. Образ настойчиво въелся в мысли мужчины и не давал покоя. Пегафа, мать твою, имя-то какое дурацкое. Аллею ждал необычный и не совсем приятный сюрприз. Она, как обычно, вошла в свою квартирку, закрыла дверь и на ходу скинула себе пиджак. Она прошла в кухню и остолбенела. Кухня снова была разгромлена. Из раковины на пол текла вода, окно было открыто. Но шокировало не это. На полу лежала купленная ей в книжном магазине книга. Она была открыта на странице с изображением Папы Легбе. Изображение было изодрано, как будто кто-то провел по странице когтистой лапой. Лея тряхнула головой и прошла по кухне, переступив через книгу, и посмотрела в окно. Если этот кот не перестанет заводить меня, то я вызову живодеров. Обернувшись, она вскрикнула от испуга. На полу кухни сидел кот, самый настоящий, потрепанный жизнью, здоровенный котяра с обгоревшим на боку шерстью. Он нагло мочился на книгу, шкрябая по полу лапой. Лея снова почувствовала запах гари, но уже не так отчетливо. Вот, оказывается, кто мою кухню уже второй раз громит. Ну что ж, давай знакомиться.